Киеве 6 часов вечера. К вашему вниманию новости. На Донбассе террористы сбили два украинских истребителя. Об этом сообщил пресс-офицер АТО Алексей Дмитрошковский. Су-25 выполняли задания по авиационному прикрытию сил антитеррористической операции. Пророссийские боевики обстреляли самолеты из зенитно-ракетных комплексов. Летчики успели катапультироваться. Где они не сейчас неизвестно, обстоятельства происшедшего выясняются. Украинские самолеты. Два больших Су-25 были сбиты в районе населенного пункта Савур-Могила. В зоне падения самолетов работает спецподразделение, которое и должно выяснить подробности. В Совете нацбезопасности и обороны уже заявили, что имеет информацию о том, что истребители атаковали с российской территории. Об этом сообщил спикер СНБО Андрей Лысенко. Тем временем в интернете появилось снятое боевиками видео сбитого террористами ДНР украинского самолета Су-25. Далее без комментариев. Чёрный ящик должен быть. В каждом самолете. Езжу. Вот остатки двигателей. Где летчика искать будем? Можно сказать, он километра э, два-три по полям отсюда. Украинские военные в зоне АТО сбили российский беспилотник. Он упал вблизи населенного пункта Амвросиевка, об этом сообщает пресс-центр АТО. В мае этого года силовики уже сбивали такой же аппарат. Орлан-10 российского производства способен передавать видео на расстояние до 120 километров. Используется для наводки с дальнейшим нанесением огневого удара. Террористы планируют использовать детей как живой щит для возобновления поставок боеприпасов, вооружений и снаряжения. Об этом заявил спикер информационно-аналитического центра СНБО. В связи с этим командование антитеррористической операции обращается к родителям, пребывающим в зоне боевых действий, не оставлять детей без присмотра. Тем временем за минувшие сутки ранения получили пятеро украинских военных, погибших нет. 16 раз наемники обстреляли блокпосты подразделений вооруженных сил Украины в районах населенных пунктах Макарова, Дебровка, Дьякова, Мариновка, какаже Луганск, Иличевка, Донецк, Амросиевка, Авдеевка и Тараны. При этом на вооружение боевиков техника российского производства. В Луганске за минувшие сутки в результате боевых действий трое мирных жителей погибли, еще 10 получили ранения. Боевые действия велись в четырех районах города – Ленинском, Каменобродском, Жатневом, Артемовском. В результате были повреждены 20 зданий. Жители некоторых районов остались без электровода и газоснабжения. В Донецке до минимума сократили подачу воды, в частности в Кировском, Куйбышевском и Ленинском районах. В результате боевых действий в районе Авдеевки были повреждены три высоковольтные линии, которые подают электроэнергию для Донецкой фильтровальной станции. Сейчас она обесточена. Ночь в Донецке также прошла неспокойно. Из окрестностей города были слышны взрывы и залпы. Стрельба также звучала в Ворошиловском, Калининском, Петровском и Пролетарском районах. Кроме того, по сообщениям службы чрезвычайных ситуаций области, на территорию Донецкого казенного завода химреактивов попал артиллерийский снаряд. Ряд произошло возгорание. Пожар удалось ликвидировать в 7 утра. Государство поможет пострадавшим в ходе антитеррористической операции. Депутаты приняли закон о помощи военным и мирным гражданам, которые получили инвалидность во время боевых действий на востоке Украины. Спокойным обсуждением и голосованием этот день не закончился. Как это часто случается в последнее время, международными избранниками произошла драка. Подробности парламентского дня расскажут наши корреспонденты. Регионал Левченко возвращается, несмотря на запрет парламента, присутствовать на всех заседаниях этой недели. Я буду работать, я получаю зарплату, я должен работать здесь в парламенте и защищать интересы своих земляков и украинцев. Поработать Левченко не дали. Под давлением свободовцев депутат покинул зал. Под раздачу попал и главный коммунист страны Петр Симоненко. Симоненко заявил, Симоненко заявил о том, что в Украине убиты с нашей стороны много тысяч украинцев, о том, что в зоне АТО убитых людей разбирают на органы. Поэтому Фракция Свободы требует поставить на голосование и удалить Симоненко из сессионного зала за эту ложную антиукраинскую информацию. Информацию. Впрочем, выясняется, что в регламенте четко не прописано, сколько нужно голосов для изгнания зала именно народного депутата. 150 или 226. Правые решили достаточно и 10, только не голосов, а человек для того, чтобы силой выдворить симоненко с заседания. Программные положения. Коллеги, я прошу вас успокоиться. Я зупинюсь. Я прошу Уважаемые я прошу успокоиться народных депутатов. Також, уряд принял решение, мы Не во мне же ведь дело, а просто в том, какой режим установлен. Поэтому, уважаемые жители, коллеги, я чуть позже отвечу на ваш вопрос. Своего лидера взяли защищать однопартийцы. Вон свободу из зала, а не нормальных людей, которые законодательством здесь занимаются. Я, я, вам не могу сказать, что вот э, эти правдорлюбы, правдорубы, они сами настоящие бандиты. И мы будем настаивать, чтобы свобода не сидела в зале. Они в первую очередь должны быть депутатами Украины, а не депутатами Кремля. Рука свободовцев, которая выгоняла тех негодяев из зала, это не рука свободовцев, это рука возмущенного общества. Послушайте, что люди о них говорят и как они реагируют на коммуняк. У Тихомире депутатов получается у председателя парламента. Парламента Александра Турчинова долгожданный закон, позволяющий распустить фракцию коммунистов, уже подписал президент. Завтра утром закон будет напечатан в голосе Украины, то есть он вступит в силу. И я выполню историческую миссию, объявлю о прекращении существования фракции коммунистов. Осталось сутки потерпеть эту фракцию. Свою работу депутаты продолжат в четверг. В куларах поговаривают о возможном проведении закрытого заседания вместе с первыми лицами государства и силовым блоком правительства. Вера Свердлок, Анна Каменева, Александр Котельников, Владислав Плюшаков, Андрей Коваль. БТБ. Комитет Верховной Рады по вопросам свободы слова и информации одобрил изменения к закону Украины об общественном телевидении. В сессионном зале документ рассчитывает рассмотреть уже в начале августа. Согласно ему, телекомпания УТР исключена из перечня обязательных структур, на базе которых должна создаваться национальная общественная телекомпания Украины. Изменения также предусматривают, что в Украине может быть создано не менее двух общественных телеканалов. Один из них может стать каналом и навещания. Ну, бывают разные варианты. И... Выводятся разные варианты. И первый Украин, и БТБ, и другие обсуждаются, что если бы договорились все эти медиа организации и стали на этой основе делать канал иностранного вещания. Это может быть и на английском, и на русском, и других языках. То есть я думаю, что сами каналы должны встречаться, предлагать какую-то концепцию. И я думаю, что здесь и гостелерадио должно с ними активно сотрудничать. Потому что вы знаете, на совещании в РНБО, и на гостелерадио, и в правительстве неоднократно говорили, Украина должна иметь такой канал и на Правительство приняло решение создать комитет по введению санкций в отношении Российской Федерации. В него войдут представители МИДа, Минэкономразвития, финансовый блок Кабмина. Новый орган будет изучать деятельность граждан России, а также частных предприятий Федерации, поддерживающих и финансирующих боевиков и террористов в Украине. Детали в материале наших корреспондентов. Под действие персональных и секторальных санкций со стороны Украины попадает ряд российских чиновников, политиков, а также компаний, причастных к финансированию терроризма. Кого и как наказывать в течение недели определит специально созданная комиссия во главе с министром иностранных дел Павлом Климкиным и министром юстиции Павлом Петренко. До склада цієї комиссии вошли... В состав комиссии вошел довольно широкий круг госслужащих, которые должны в семидневный срок подготовить и внести на рассмотрение Кабмина соответствующие проекты решений, которые будут касаться причастных к военной агрессии против Украины, оккупации Крыма и финансирования террористов на всей территории Украины. Украины. А сепаратистам, которые прямо или косвенно поддерживали бандитов и террористов, светит тюремный срок. Соответствующая статья предусмотрена в измененном криминальном кодексе, подчеркнул глава Кабмина и поручил специальной следственной комиссии во главе с министром внутренних дел Арсеном Аваковым наказать всех уличенных в этом серьезном преступлении, включая народных депутатов и госслужащих. Специальные следственные комиссии невидкладно работу до притягнення до кримінальної відповідальності. Специальной следственной комиссии неотлагательно начать работу по привлечению криминальной ответственности всех, кто платит деньги за то, чтобы убивали украинских военных и, и уничтожали украинскую независимость, независимость. Всех, кто работает против всех Украины. Против всех по закону Украины. к ответственности. Все правовые инструменты за у вас есть. Все правовые инструменты у вас Кроме того, правительство приняло ряд решений по дополнительному финансированию армии. В частности, выделены средства для службы спецсвязи. Также министры намерены разработать план финансирования военных нужд до конца года. Деньги на армию и восстановление Донбасса предусмотрены в изменениях к госбюджету. О них глава правительства в четверг будет докладывать в парламенте. Завтра мы ожидаем, что украинский парламент проявит политическую ответственность. И, возможно, мудрость для принятия соответствующих законопроектов. Нужно финансировать армию и восстанавливать территории, уничтоженные террористами. Нужно удерживать страну на плаву. Треба утримувати країну на плаву. Уже в ближайшие дни в освобожденных от террористов Северодонецке, Дзержинске, Попасном и Рубежном правительство возобновит бюджетное финансирование и восстановит порядок социальных выплат. Наталья Пруга, Оксана Прышка, Александр Банный, Владлен Ноль, БТБ. Королевство Нидерланды из Харькова прибыли два самолета с телами погибших пассажиров Боинга. В стране объявлен траур впервые за последние 50 лет. Вместе с родственниками погибших в аэропорт прибыл король Вильям Александр, королева Максима и премьер-министр Марк Руте. Напомню, сегодня в Харькове прощались с погибшими пассажирами Боинга 777. В церемонии приняли участие представители посольств Нидерландов, Канады, Великобритании, Индонезии, Австралии, Малайзии и Соединенных Штатов Америки. Черные ящики со сбитого Боинга уже в Великобритании доставили их туда под наблюдением специалистов ИКАО. Накануне была достигнута договоренность о процедуре их передачи, что подтверждено совместным техническим протоколом, который подписали Нидерланды, Малайзия, представители Украины и ИКАО. На Тайване в результате жесткой посадки самолета Transasia Airlines погиб 51 человек. 7 получили ранения, передает Associated Press. Самолет производил посадку на одном из островов Пенху к западу Тайваня. Всего на борту самолета находились 58 пассажиров и членов экипажа. Судебное заседание по рассмотрению апелляции на арест Надежды Савченко состоится в пятницу. Об этом сообщил ее российский адвокат Марк Фейген в своем в твиттере. Сторона защиты будет настаивать на изменении меры пресечения с ареста на иную, не связанную с содержанием под стражей. Напомню, украинскую летчицу похитили из Луганской области и удерживает в Воронежском СИЗО. В России ей инкриминируют якобы пособничество в убийстве российских журналистов на востоке Украины. Воронежский суд оставил женщину под стражей до 30 августа. Президент Украины Петр Порошенко поручил МИД принять все меры, чтобы освободить Надежду Савченко и вернуть ее в Украину редактор эхо москвы анастасия фазулина провела антивоенный пикет у стен кремля свой поступок она прокомментировала так на самом деле мы живем в стране путинских зомби увы что делать я не знаю я вышла потому что больше никто не выходит а молчать невозможно невыносимо молчать хорошо что хоть какая-то часть россиян это понимает думающая часть а свято верит в политику кремля спасибо что вы были с нами и до встречи